и свинки, и хрячка. То есть у свинки тут пиписька и яички вот висят дополнительно. Это гермафродит. Такое случается при имбридинге. Ну, у нас она растет на мясо, поэтому мы ее попозже чуть-чуть, если это будет возможным, выложим. И она будет расти на мясо. Так получается от близкородственных связей, имбридинга. Вот. Животные, конечно, они только на убой идут, в разведение уже нет. Вот у нее признаки обоих полов.